Смотрите, какие сугробы. Это детская площадка. Боже мой, мне просто по колено. Все так замело. Смотрите, лавочки. Лавочки позаметало. Работали сегодня, я видела, коммунальные службы. Расчистили дорожку. Вот так вот замечательно. Можно пройти теперь. Все это было занесено снегом. Ну, в общем, вы представляете, снега по колено. Даже больше. Это по колено именно здесь. А вон деревья. Деревья все заметены. Ну что, с первым марта всех. С днем весны первым. Сугробы возле метро. Человеческий рост. Вот, в общем, такие огромные сугробы. Вот это и первый день весны. Так, мне нужно в простор. Сугробища на рынке. Сейчас буду пробираться. Смотрите, киоск в сугробах. Мерзните, коты. Всем приветик. Сегодня мы решили заказать суши. И вот на дом их нам принесли. Бумажечка. Суши мы всегда заказываем золотой рыбки. Нам, по крайней мере, она больше всего нравится. Мы уже пробовали во многих и ресторанах суши, ну, таких как Якитория, можно сказать. Но все равно вот мне больше нравится золотая рыбка, чем даже в Якитории, мафии и так далее. Так, васаби. Это идет бесплатно в комплектации. Васаби. Немножечко имбиря. Там по граммам написано сколько. И непосредственно сами суши. Упакованы они вот в такой коробочке. Я их выложу красивенько и вам уже еще раз покажу. Так, это один. Это еще не все. Второй судочек. Далее, что тут у нас есть? Это соус. Золотая рыбка. Это именно их соус, но у нас есть и свой соевый соус, который мы очень любим тоже. Вот так со вспышечкой, наверное, лучше. Так, и что? Все. Палочки еще здесь есть вот набор. И вот такой вот набор. Салфеточки, палочки. Ну, так как обычно стандартно идет. Сейчас я красивенько их выложу на тарелочку и покажу. Так, выкладываю сейчас аккуратненько суши. Вот такую свечечку мне захотелось красивенькую поставить. И принесла, выложила все суши. В общем, здесь 1,5 килограмма, 52 кусочка. А плюс вот этот вот ролл, который белый идет по краям, он идет в подарок бесплатно. Который идет белый по краям с кунжутом. Он идет в подарок бесплатно. За это все мы заплатили 490 гривен. Я считаю, это вполне нормально. Будем кушать с вишневым соком. С вишневым соком очень вкусно. Васаби. И по тарелочкам разложила имбирь. Всем приятного аппетита, кто сейчас кушает. Мы тоже будем сейчас лопать эти вкусняцкие суши. Они очень вкусно пахнут. У меня просто уже бегут слюнки. Не могу. И будем смотреть фильм, называется «Аномалия».